Часто для ремонта нужны не только сложные механизмы, но и банальные кузовные детали. Мы поддерживаем в наличии большой ассортимент кузовных деталей, или, как говорят в народе, жестянки. Крылья, капоты, двери – все это доступно на нашем складе. Правильная геометрия и качественный металл – это то, на что мы обращаем внимание при закупке. Если вам предстоит кузовной ремонт, мы поможем собрать весь необходимый комплект быстро и в одном месте. Больше деталей о нашей работе с кузовными элементами ищите в нашем Telegram.